Ах, Добрый вечер. Хочу поделиться информацией о вот такой подставочке под телевизор. Вот, называется Дублин. Вот, это подставка электрокамин. Значит, пока еще до конца я его не придвинул. Сегодня ездил в Симферополь, забирал, что есть в нем. Вот, там что-то светится, пламя, портал пламени, вот, какой-то там оптический визуальный эффект. Ну, в принципе, меня вполне даже устраивает. Есть вот такая штука, имитатор шума, вот, создает хорошее позитивное настроение, расслабляет. Вот. Сразу все коты сбежались посмотреть, что это такое. Вот. Дома продолжаю небольшой ремонт, меняю двери. Вот. Дальше здесь есть еще такие штуки, тены, система на 2 киловатта, внутренний вентилятор. Ну, шпарит довольно-таки неплохо, как почти, можно сказать, настоящий котел. Ну и опять можно все это дело повыключать. Ну, вот это меня раздражает, если честно. В сумме получился очень довольно такой неплохой ящик. Вот. У нас он вышел. Если кому интересно, скину ссылочку на магазин. Никакого обмана. Все действительно приехало. Стоит он, обошелся 24 500. Плюс еще где-то 3000 доставка. Ну, короче, в тридцатку. Если учитывать какой-то там мебель, комоды, шмамоды, ну, сравнения никакого. Лично я очень доволен. Система эта сделана в Китае 100%. Но сделано неплохо. И удивляет, почему у нас до такого никто еще не додумался хотя бы просто доступно делать людям. Вот. Раскосы в общем молодцы. Чему, к сожалению, у нас кроме танков и ракет ничего хорошего не получается. Хотя, думаю, имея это, все остальное будет по-любому нашим. Вот. Ну, спасибо за внимание. Желаю всем, чтобы по вашем доме был уют, порядок. Ну и, соответственно, достаток. Вот. И поздравляю всех с днем падения Америки. За нами правда, сила. Ну и все будет хорошо. До новых встреч.